Лена! Ненавижу всю эту кухонную утварь! Все эти соковыжималки! Почему у нас такой бардак на кухне? Игорь, что ты с утра орешь? Господи, а, а что ты делаешь? Лена, как можно что-то найти на этой кухне? Было легко! Легко? Ты считаешь, это легко, Лена? Это целый квест! У нас гречка! в банке с надписью «Мука». мука в банке с надписью рис а знаешь что в банке с надписью гречка шурупы это ты считаешь все легко и просто так стоп, а что, что ты вообще на кухне искал надо мне где лежат вот эти вот формочки для бисквита должны быть там хрен там знаешь что в этом ящике пакет еще один пакет еще один пакет. Ого, еще один пакет. О -о -о. Пакет с каким-то содержимым. А что в пакете у нас, знаешь? Пакеты. Это пакет-пакет. Это что такое вот это? Шо? Это кухонный комбайн. О -о -о. У нас тут прям как на полях Украины. Люди вручную работают, а комбайн стоит. А знаешь почему? Да потому что никто не знает, как им пользоваться до сих пор. Тряпки всякие валяются здесь непонятно. Это грелка для чайника. Вот одевай ее почаще на чайник. Застудила уже. Ой, там она крути. Ой, там... Слухай, а що ж їй подарувати? А? Може щось із техніки. Хоча в прошлому году вона дрільку не оцінила. Взагалі. Дай Боже, куме! Господи, слухайте, э, позичте, будь ласка, солі і перць. Э, ну і ще, може, цибульки, э, б мали, олію, э, я, яйця, ковбаски. Пакеті то... брати будете. В Я що тобі супермаркет, куме? Кумеш, ви розумієте, я вирішив жінці до 8 березня зробити сюрприз. Святкову вечерю. Позичьте, а? Святкову вечерю? Ну, слухайте, куме, ви прям в суміш Ейнштейна Казанови. І все це з єврейськими корнями. В Смислі? В це просто геніально, романтично і таки економічно вигадне, понимаєте, куме? Слухайте, а допоможіть і мені зробити вечір. А А то ж ви знаєте, що я можу тільки що синям гнилу то вони такі не в захваті. Ви <реш> вибачайте, але то моя ідея. Придумайте собі щось інакше. Ну Там, я не знаю, подаруйте жінці парфуми. Вона тоді буде пахнути, так, як вам подобається. Не думаю, що Іринка захоче пахнути, як свіжа брашка. Ну, не знаю, ну може, є щось таке, що вона вас давно просить. Е, ні, куме. Нє. Пить я не брошу. Тим більше цей подарунок я її готую на 60-річний ювілей. А то, може, і ще пізніше. Слухайте, куме, ну допоможіть. Допоможіть мені зробити вечерю. А А я вам дам все, що ви хочете. Все. Позичите? Позичу, все, що хотіть. Тоді добре. А на командувати буду я. Питань нема. Тільки допоможіть кума. Значить так! Ти ніхто і звати мене ніяк! Але я зроблю з тебе справжнього повера. Ти мене бояв! Так, куме. не куме, а все! Ще, ще там ще! Значить, клієнт прийде через дві години. Нам потрібно його нагодувати. Сьогодні готуємо фазана, салат з устриць, ну і, конєшно же, фуа-гра. Ти мене поняв? Що так, шеф? Слухайте, куми. А де я вам візьму то фазана, устриць, оту хвігару вашу? Може, давайте ліпчей письмівінки заварюємо, а? Чуть попроще придавати. Ну, давайте тоді це запечем качку. Mm. Ну типа салатик замутаем, mm. общем, общем, ставить, да. и, и тортик типа в конце светковый. Так, да, да, вообще да. идеально. Ну да. Ну, общем, ты да. меня понял? Значит, а! Давай, давай. Так, двигаемся дальше. На кой ты хранишь эти жестянки? Это баночки для выпекания пасок, моих фирменных пасок. Ты же знаешь, какие они красивые получаются на твои красивые фирменные паски в церкви светить отказываются. Второй вопрос. Что вот это за чудо-оружие? Это венчик. Ну, брала бы ты тогда уже этот венчик, тряпчик и навела здесь порядок, чтобы можно было найти хоть что-нибудь. Если надо, Игорь, я здесь за час порядок наведу. Да ты только час будешь искать кастрюлю и крышку, которые подходят друг к другу. Это что за канистра? Это оливковое масло заправлять салаты. 12 литров! Да, да им хаммер можно заправлять! Так а что ты решил поорать на меня с утра пораньше? На кухню в мою пришел! Формочки для бисквита ему давай! Че вообще происходит? Происходит. Я просто хотел сюрприз сделать. Завтрак в постель тебе. 8 марта все-таки как-никак. С праздником тебя, Лена! Всего самого хорошего, наилучшего, счастья, любви. Так, иди, наверное, поспи еще. Я тут чем нибудь приготовлю. Ну вот. В принципе, все. Как докажут, минимум ветрат, максимум результата. Ну, тут трошечка поприбираете, и, в принципе, нормально будет. Знаєте, мені здається, що затрати були б трішечки менші. Якщо б ви кожну недосолену страву не кидали в стінку вмісті з тарілкою і не жерлися підряд себе підряд фразу Е, Ні, ну ну це було обов'язково. розумієте? Щось? А обов'язково було мені зав'язаними очима збирати і розбирати на Кухар в нашому селі має бути готовий до того, що пропаде світло, а йому срочно треба зробити фарш. Куме, коли Яренка побачить ту всю побиту посуду, і продукти і масштаби прання, вона фарш зробить із мене. Поді Куме, я, взагалі, трішечки по-довгому собі от це все представляв, от ісці чесно. Отак, якщо положа руку на кечу, а тут натика. Не святкова вечеря в честь 8 березня, а п'янка на день тракториста. А глянь, яка у нас симпатічна качечка вийшла. Боже, викиди. Не зрозумів. А що ти ви хочете в качки? Це через те, що вона чорна, так? Да? Не знав, що ви расист? Знаєте, куми, У вас руки хоч і з того міста ростуть, але трішечки криво. Ну, ладно, куми, Якщо що, то розкажете яринці, просто там, ну, святкового О, віршик. Вірш. Ну так, чого? Віршик. Да. Так я не поняла. Oh! З, за всем берестів коробцю. Таке враження, наче всі закрутки здетонували одночасно. Я просто хотів тобі зробити святкову вечерю в честь 8 березня. Так що... З праздником. Ого! Ти навіть качку зарубав? Це ж качка, да? Не знаю. Mm. А, Мені 13 минало, я пас ягнята за селом. То мені так любо-любо стало. Восьме березня настало. Ладно. На, зроби собі сама праздник. Юрчик, та чому я тебе била? Це все так мило. Що, серйозно? Ну да. ти ж так старався. А увага, це найкращий подарунок. Mm? Тим паче, все одно це ліпше, ніж дрелька того року. Боже, дай я тебе поцілую. <ріпи> <ріпи> ну все, голубе, пішли. Тому 8 березня святкувати. <ріпи> Ах, зараз тобі буде. ой ой ой. <ріпи> Жека, здорово! Здорово! Я так понял, Юляха, не только одного мне на 23 февраля этим креативом счастливо. <свят> вот, не, ну ты чего, она нас считает оленями, я давно знал. Не, ну братьями и близнецами. Что, тоже решил одеть, ну, порадовать ты... девчонку? <свят> да. Блин, мы реально сейчас на это, на хипстерню похоже. Осталось только в Инстаграм сфоткаться. О, давай э э стоп! Врач! меня не пьет такой фьючер. Да ладно. Слышь, раньше Юляха нам дарила на 23 февраля какие-то нормальные подарки, там шампуни всякие. А в этом году что он у нас решил оставить без шелковистых волос и Да барзела, Ну чувак. да. Короче, а. я понял. А. Мала дарит нам голимые подарки, потому что мы на 8 марта. Дарим такую же уху. Так, значит, мы в этом году подарим ей такой офигенский подарок, что на следующем году будет обязана подарить нам бомбу. Значит, самый большой экран в мире Липхер ЛМТ 11200. Чего? Блин. Да я вчера, походу, по Discovery по ну, Где-то на подкорку там записалась. Бугатти -Вейрон больной Так да гласит ее мечта в контакт mm -hmm. не стоит он наверное, враться три больше чем этот твой кран с Discovery Липкер LMT 11200 и стоит он на 328 Олежа? прекращай спать по Discovery ага а ты что предлагаешь душонка ты меркантильная а? взять лаврушечку и сделать вид, что это развязавшиеся винки дар древнегреческих богов озе Лаврушка, мне конечно, перегнул. А вот, кстати, насчет древнегреческих богов можно и покреативить. О, бонжур, коллега! А? Не ожидал тебя здесь увидеть. Я-то думал, ты празднуешь Международный женский день в обществе дамы своего сердца. Или что, еще не определился с подарком? Ай, Мишаня. Увы, но в этом году праздник не на моей улице. Дамы моего сердца на не отказала мне во взаимности. Коза. Опа. И в чем причина ее отказа? Ну, да. причина банальна. Она застукала меня в разгар Адюльтера с ее подругой. Ха -ха. Ну и что, ну сказал бы, что там мужчина по своей природе полигамен, что там. Ты думаешь, я не говорил, Мишаня? Ей просто глубоко наплевать на мой соматический психотип, ты понимаешь? По да, ну а что тогда не отпраздновать с подругой? Мишаня? Женская солидарность, будь она не ладна. Подумала, еще не успев прикрыть свою наготу, уже перешла на ее сторону, ты понимаешь? Я оказался в положении Ганнибала в битве при Против меня оказались и мясеницы, и сцепион, ты понимаешь? Я еле побежал у нее. А ты что? Шо? Ты что? Шо? Ты А что я? Ты знаешь, мы Афелию еще в феврале за скупку краденого закрыли. Так что я еще два года в этот день не буду тратиться на подарки. А жаль, Мишаня. Все-таки 8 марта ⁇ один из таких праздников, когда три тюльпана и бутылка шампанского открывают любые шлагбамы на дороге к Саиде. Молодые люди, извиняюсь, мы уже закрываемся. Сегодня короткий день. 8 марта все-таки. Хм. Любезнейшее создание. А что же вы в столь радостный для всей прекрасной половины день? Грустны, как Мария Стюарт в день коронации Елизаветы I. Только радостный день. Как будто три несчастных тюльпана подарил. Это вопиющая mm. несправедливость, мадемуазель. Разрешите, я вас поздравлю с этим праздником. Ни в коем случае, сеньорита, вы достойны большего. Я вас поздравлю. Я в том, Это что за Перл Харбор, кабан? Молодые люди, не ссорьтесь. Я с подругой. Кабан, это джекпот. Мадемуазель, зовите подругу, мойте стаканы, мы скоро вернемся. Что ты стоишь, кабан? Погнали. Тюльки, Какого охранника? Который похож на Ямара Симса. Тот, который лысый с мамоном. Да не, тот, у которого четыре пальца. <звы> О, славный бог Дионис! Вот и вышла из морской пены наша Афродита! А, я все поняла, да. Вам просто лень свои шмотки стирать, да? и Вы решили походить простынек. О, Фродита! Твой голос так прекрасен, что я не слышу ереси, которую ты несешь. Что происходит? А происходит 8 марта. День, когда боги Олимпа решили склонить головы пред твоей красотой. Писаешься на тучку. Вирал! Майнал! Мы mấy luôn, mới Я так и знала. Если я вам подарю эти дорогущие свитера, вы тогда меня будете на руках носить, да? Что, прости? Что, прости? И сейчас какое слово еще к своих рассыпала? А? Дорогущую? Ну да, 200 евро за каждый свитер. Не слабо, да? Сколько? 200? Да моя бы бабушка связала такие бы свитера, да за, да за рассаду надо. Блок бы молния, как бы бы тебя. Походу мы с тобой лоханулись. Девчонка на нас 400 евро потратила, а мы какую-то инсталляцию втюхиваем. Не по джентльменски как -то. Ну, надо исправляться. Пошутил. Мы скоро будем. Полетели! Придурки, а? 200 евро, 200 евро. 400 евро. За одну штуку. А мы тогда еще совсем юные, можно сказать, дети. Но любили друг друга неимоверно. Правда, наши семьи враждовали, а посему были против нашего союза. Ну я что только не делал, я и к балкону ее ходил, и сиренады пел, я даже с братом ее подрался. Но навеки нас разлучило банальное пищевое отравление. Боже, как это романтично. А у вас была какая-то любовная история? Была. Лоток я у нее нашел. С чужими инициалами. Поэтому и не срослось. Слышь, кабан, можете на секундочку? Мишаня, ну ты не я пор. Вас... Послушайте, коллега, ситуация у нас складывается классическая. красавица и чудовище. Но... Поэтому предлагаю заранее решить, кто из нас будет прекрасным принцем, а кто отважным рыцарем. Ну, э -э -э. мне кажется, да, мы уже сделали свой выбор, и мы не имеем никакого морального права оспаривать его, да, и не принимать во внимание их личного мнения. Слышь ты, Клара Цетков. Значит так, сейчас кидаем монетку и пускай нас рассудит в слепой жребий, понял? Ладно, ладно, тогда я выбираю орел. Подожди, кабан, кажется, не получилось. Э, -э, -э, э, э Мишаня, кажется, твой выбор начал прозревать. Все. Ладно, кабан, ты всегда был любимчиком фортуны. Придется мне опять при помощи алкоголя превращать Квазимода в Эсмиральду. Удачи тебе, Михаил. Ну что ж, дамы. Предлагаем еще по стаканчику. Или как бы, так сказать, менять дислокацию. Молодые люди, спасибо вам за все. Я только что помирилась со своим молодым человеком, поэтому до свидания. <связь> Погодите. <связь> до свидания. Погодите, как? как а, а как же я? А ты кабан, давай, меняй дислокацию. <связь> Кейти, вот, Кейти. Ага. <свят> Украина! Украина! Даш! Даш, сегодня 8 марта. Международный женский день. Поэтому нужно знать, как правильно его праздновать. Кристина, при чем тут мы? Это же международный день. Пусть народы между собой празднуют. Даш, вообще-то 8 марта это религиозный праздник. 8 марта это праздник, когда цветы стоят, как айфон. Слушай, Кристина, а ты знаешь, что одна девочка трансвестит праздновала и 8 марта, и 23 февраля. Тут пахнет, как они мажутся. Прикольно, Мужчиной пахнет. Даш, я, кажется, поняла. Восьмерка, это же типа бесконечность. Кристина, это твои рассказы про Валеру бесконечность. И вообще, это несправедливо, что мы сегодня с тобой без подарков. Даша, в этот день все должен делать мужчина. Поэтому нам нужно найти с тобой идеального мужчину. Точно. А давай вот этот вот будет у нас с тобой идеальный мужчина. Это из, ищ вдвоем. Даша, наверное, это мы должны ему подарки дарить. Ты посмотри на его кожу, волосы. Мы на его фоне с тобой как мужланы неотчесанные. Ласка моя, моя единственная. Давай его побреем. А если тебе брови Я хочу ему и волосы тоже. Я не знаю, що О, володька кинути мене на три дні саму. Я вже навчилася курову тобі, сусідом посварилася, в магазині записалася. О боже, я перетворююся на володьку, Ай, володька. О, воскрес на третій день, йде. Ще й не сама за послу. Володька, я попереджую тебе. Краще тобі говорити правду. І нічого, крім правди. бо я не знаю, що зараз з тобою зробить. ого о, Тайка! Ти розмову, як наш участковий. Володька, ти що, придурок? Піти до сусіда засоля і пропасти на три дня. Танька, не кипішуй. Не кипішуй? Я мусила в Тернопіль їхати обходити всі лікарні, морги і СІЗО. Бо в тебе телефона нема, щоб їх обзвонити. Я, я не думав, що буде так довго. Вдома <плес> ти останній раз думав над тим, яке слово перше сказати. Мама чи якийсь матю? Та ми просто подумали Танки". Ох, коли ви разом, то я взагалі сумніваюся, що хтось з вас думає. Так що тобі Санчо-панце, я би радила тікати, бо в твою друзі зараз будуть серйозні проблеми! До побачення! До побачення. Володька, я не знаю, що сталося, і в принципі не хочу знати. Але знаю одне, що ти запам'ятаєш цей день на все своє життя. А я думав, Танька, що ти запам'ятаєш цей день на все своє життя. С восьмым березня, Тань. Слышишь, Даш, кто это такой? Блин, не знаю. Но сразу понятно, что ему очень жарко. Посмотри, он раздеваться начал. Даш, я думаю, это просто морж. Посмотри, у него живот расчерчен. Это кубики Кристина. Он учитель геометрии точно. Мне даже это Рубик. Имя такое. А это его кубики. Рубик? Рубен? Друг Алены? Ну да. Ничего себе. Ну хорошо, вроде бы определились. Пусть они за нас все и делают сегодня. Эдди Мерфи тогда пусть идет и гладит. Хорошо. А рыженький из Иванушек пусть идет в ванну и закроется там, и пусть не выходит. А чего это? Не нравится он мне, потому что. А Тарзан пусть идет посуду моет. А что ты Тарзан должен посуду мыть? Пусть твой зверев идет моет. Мой зверев не может, у него ногти. И вообще, Кристина, 8 марта это мой праздник, а не твой. А твой день сельского хозяйства. Почему? Потому что ты курица, Кристина. У тебя елка до 8 марта стояла. Даша, а ты вообще думала, что 8 марта с Днем Победы связана? Даже медали одела. А ты на Клару Цеткин похожа. Попробуй найдав фотографію в паспорті. А ти хуже чинай фотографію в паспорту. А у тебе лоб такий маленький. А ти сьогодні котлета їла, я чувствую. Ааа. Ти тільки в честь празніка. Кристина празднична дурочка. 8 Марта. Володька, але ти ніколи мені не дарував квіти? Що Чотко бо я просто не хотів купляти, бо, як казав мій дідо, найкращий подарунок це подарунок добутий своїми руками, кров'ю і О! А? а, то я тепер тебе розумію, чому ти так гордишся своїми фінгалами після дискотек. Але де ти був три дні? Так я пішов в ліс по і... заблудився? Заблудився? Після того, як ти в дитинстві від тата місяць в лісі переховався, коли спалив його трактор, ти казав, що ліс знаєш, як всі слабкі місця Кримінального кодексу України. Це я, я, я прошу, Тань, І я вже не той, і ліс вже не той. Та про що говорити, якщо він, Міхалич почав в тому лісі? Міхалича по лісі водять, то його білочки, то явні друзі. А ну, принаймні, там не само. Ха, ну, точно. Я, до речі, цього разу з ними познайомився. Ну, так Михалиш з порожніми руками в ліс не ходить, бо всяке може стати, ти знаєш. Але ж в нього є рушниця. Ну, так, але ж самогонка, то надійніше. То може ви не заблудилися? Може, вас просто не відпускали ваші уявні друзі. Якби ж то танця. То не у не відпускали, то ми їх не відпускали. <с? <с?> За що я тебе тільки люблю? За те, що я в тебе танька, романтик. Михайлик заходь! Ucraína, Ucraína. É